Привет, девочки! Сегодня хочу рассказать вам, как мы боролись и продолжаем бороться с Бьянкиным кашлем. Но читаем надпись. Все медицинские советы в этом видео непрофессиональные. Если ваш малыш заболел, обратитесь к педиатру. Конечно же, все началось с температуры и жаропонижающих. Мы используем эфиралган. Это лекарство на основе парацетамола, и нурофен. Это лекарство на основе ибупрофена. Последняя свечка была вчера. Ура! Вы же меня понимаете. Каждый раз ты радуешься, когда ты целуешь ребенка в лоб и понимаешь, что больше температуры нет. И больше принимать лекарства не нужно. Чтобы сбить температуру, нам понадобилось 4 дня. Я знаю, что у некоторых это занимает гораздо больше времени, но нам повезло. И с Адрианом, и с Бьянкой, когда они болеют, температуру я сбиваю достаточно быстро, до недели. А вот померить температуру – это челлендж. В прошлом году мы пользовались вот такой термосоской. На самом деле было очень удобно. Смотрите, пользоваться ей просто. Здесь есть такая кнопочка. Нажимаешь. Пишет low, то есть температура низкая. Даешь малышу. Бьянка ее сосет. Когда температура перестает повышаться, вы слышите пип. Цвет у соски сразу меняется на красный или зеленый, и пишется сколько градусов. Но в год Бьянка поняла, что вот эта соска, которую она до сих пор сосет, и вот эта соска сильно отличаются. И со скандалом ни в какую не хочет брать эту соску, термососку в рот даже на секунду. Слава технологиям! Мы перешли на бесконтактный градусник. 36,9. Этот градусник нужно просто поднести к телу, нажать на кнопку, и мы сразу получаем температуру. 35,4, но это лоб. Я меряю подмышкой, и в принципе более-менее с моим любимым ртутным градусником показатели совпадают. Конечно, я предпочитаю ртутный градусник, старый, он самый точный, но с Бьянкой это не прокатывает. И градусник я тоже могу убрать. Думаю, с температурой все понятно. Ее больше не будет. А вот это нам еще понадобится. Не знаю, пользуетесь вы или нет. Супер девайс под названием небулайзер. Работает так. Снимаете крышку. Сюда заливаете физраствор. Или если вдруг ваш педиатр прописывает вам какое-то лекарство, воду с этим лекарством. Закрываете. И поворачиваете рычаг. Отвлекая малыша мультиками, подносите небулайзер к носику или к ротику ребенка, смотря чем малыш дышит. В нашем случае это происходит так. Зачем эта процедура нужна? Она сильно помогает малышу дышать. Первые 2 ночи Бьянка дышала просто ужасно. Это было похоже что-то на... Сейчас уже лучше, но все равно спим мы до сих пор, издавая вот такие звуки, уже 4-ю ночь. Небулайзер хорош тем, что вы не даете ребенку лишнее лекарство. Внутрь мы заливаем, как я говорила, либо физраствор, либо даже просто воду. И получается, что малыш вдыхает мелкие частички воды, но при этом это не ингаляция, когда у вас пар горячий, и я, например, с трудом себе представляю, как можно в кастрюлю налить кипятка и закрыть малыша полотенцем или простыней. А небулайзер делает так, что эти частички воды холодные, то есть ребенку каждый вдох не доставляет абсолютно никакого дискомфорта. И, конечно, питье. Просто так чай Бьянка не пьет, поэтому я хитрю, я завариваю липу и завариваю сухофрукты, чтобы было немножко послаще. Смешиваю и даю ей попить. Получается и тепло, и сладенько, и она с удовольствием пьет. До сих пор из бутылки. Ну, ночью
Не из бутылки пить сложно, потому что она лежит с закрытыми глазами и в полусонном состоянии, лежа, может осилить около 150 мл за раз. А знаете, что еще очень важно для мамы больного малыша? Это, конечно, поддержка. Спасибо всем огромное, кто был с нами и писал мне в группе Мама Тайм. Я сейчас обязательно почитаю комментарии про то, как вы лечили ваших малышей. Может быть, остальным зрителям это будет полезно. Пойдем читать. Я сейчас в Турции, здесь все еще хорошая погода. Повсюду гуляют кошки, которые невероятно радуют Бьянку. Я собираюсь читать комментарии. Я открываю группу Мама Тайм ВКонтакте. Я очень рада, что нас там уже больше 200 человек. Я стараюсь в этой группе выкладывать что поинтереснее, то, что мы любим готовить, то, что мы смотрим. И вот пост, который я сделала, когда Бьянка ночью лежала и тяжело дышала. Пришло несколько комментариев, и некоторые из них хочу прочитать отдельно. Алена пишет про то, что врач назначала ингаляции с гормоном дексаметазон. Отек снимается моментально, и ребенок начинает дышать мягко сразу после процедуры. Я, конечно, без консультации у педиатра побоялась делать такие ингаляции, но, наверное, совет хороший, и можно спросить у вашего педиатра, стоит ли это попробовать. Наталья Васильева написала: с нашим участковым чуть до пневмонии не доболелись. Плохо, что у вас 6-й день, 39. Терпите, приду через 3 дня. Дальше читать не буду, потому что очень уж киса, потому что очень уж выразительно. Да, о чем я и говорю. Все советы, которые вы слышите, все советы, которые вы находите в интернете, конечно, должны быть подтверждены врачом, которому вы действительно доверяете. К сожалению, в Турции у нас такого врача нет, но я всегда на связи с нашим московским педиатром, и спасибо ей огромное, что она каждый раз отвечает и помогает. Татьяна Лазарева подтверждает мое мнение о том, что ингаляции с физраствором очень помогают. Она тоже проверила это на личном опыте и пишет, что можно долго дышать, и при этом не будет никаких побочных эффектов. Это очень важно. Я не любитель лишних лекарств. Чай, мед, лимон, физраствор – это любимые лекарства для всей семьи. Конечно, иногда приходится прибегать к каким-то другим методам, но только под четкой консультацией врача. Я надеюсь, что как можно дольше мы все и наши дети не будут болеть. Всем желаю здоровья. А о чем мы поговорим в следующем влоге, может быть, посоветуете вы? Давайте я прямо сейчас оставлю в группе Мама Тайм пост, о чем поговорим в следующий раз. А вы напишите, что может быть интересно вам, как мамам маленьких и не очень маленьких малышей. До новых встреч. Пока!